то, что мы вышли в классических костюмах, означает, что мы не только серьезная взрослая команда, но и что у каждого из нас уже была свадьба. И выпускной. Кто это? Друзья. КВН, 21 век, все очень просто. Вадим, Вадим, все-все, хватит. Понимаешь, Вадим, для того, чтобы вот так вот выходить, нужно как минимум уметь танцевать. Так я минимум и станцевал, поехали! Стежь, стежь, поехали, пошли, мы же сразу. А, да, все, пошли. И так как мы серьезная команда, поэтому покупаем вещи только в очень и очень дорогих магазинах. Как хорошо, что вы к нам зашли через окно. Здрасте, еле-еле вас нашел. Но это не удивительно. Мы же переехали. Сначала с женой жили у мамы, сейчас переехали. Ну а магазин как был, так и есть в лесу. На болоте. Не на кладбище? Нет. Слушайте, иду к вам. И у вас на стекле маркером, жирным маркером написано «У нас все дорого, кугут». Видите, я улыбаюсь. Я очень рад, что вы это заметили. Очень рад, что вы это заметили. Я ведь вас как увидел в этой шапке дорковой и ботинках летом. Я сразу решил сделать эту дописку. Поэтому добро пожаловать в наш э, очень хороший магазин. Выбирайте любой подарок. Вы настоящий профессионал маркером, не ручкой. ручкой не пишет. Я бы э, хотел э, подарок для любимой. Для любимой? Как это звучит? Для жены что-то будете смотреть? Нет, сегодня для любимой. Знаете, э, наверное, верняк... Колечко. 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 Это точно верняк. У нас есть что-нибудь подешевле, например, и что-нибудь вот подороже. А витрина где, вы просто руками? Ну, давайте подороже, конечно. Подороже. Ну и праздник. Ну конечно. Тогда возьмите колечко. Колечко Краковское. Ну понятно, не ливерка. Подороже, понятно. Ну что ж, двигаемся дальше. Случай в караване. Блин, так клево было. Мужчина, вы это слышали? смотрим только взрослые каналы здравствуйте дорогие друзья в эфире программа ступники и сегодня мы поговорим с удивительным человеком основателем Житомирского телевидения встречайте голосюк Виктор Степанович У музыка играет, сразу бачимо мост, падает вода и пишем вовручи минус 7. Сейчас, сейчас. Сейчас эфир начнется. Подождите. Здравствуйте. Человек нелегкой судьбы. Человек, который в 60-х, отсидел 10 лет, за то, что назвал себя креатором. Вышел, а зря. Здравствуйте. Всех интересует вопрос всех наших телезрителей, то есть вашу маму и как как все начиналось, расскажите нам немножко. ну что ну, тут рассказывать, все было дуже просто. выходом мы э, на театральный э, с Игорем Степановичем. Игорь Степанович, это кто? кто? это сын Степана Анатольевича. вот <реш> ты на театрально и так ты дивусь... чуть че Див дивусь... че? я покажу прямо ты дивусь... Бачим палатка с книжками е, а между мной Игорем Степановичем и палаткой с книжками пустота. Я вам скажу, что с тех времен мало что изменилось. Но вы, наверное, хотели что-то предпринять. Естественно, берем и два пакета, караван, один великий, другой средний, бо рюкзак у нас уже был. И э, в радио детали. На щерса, который? Нет, щерса был живый. Мы их затарили со пакетами и все купили для того, чтобы у нас было техническое оснащение. Ну и что же было у вас с технического оснащення, кроме чекушки? Интересно очень узнать. Приходит Олег и говорит, можно до вас на телецентр устроиться? Я кажу, Олежка! А он, что? Ну на какие отношения были. устроиться в двадцатый телецентр. Я говорю, Олежка, у нас уже маленькая зарплата. Он говорит, ничего, я же буду свадьбы снимать. Ну, раз уж мы заговорили за деньги, а как вообще начислялась зарплата? По карточкам. Угу. Уже была электронная система? Нет, просто у каждого из нас в поликлинике была карточка. По инвалидности. И туда и начислялось. Но mm -hmm. с тех пор, наверное, никого и не уволили. Не, Олег сам пришел, Минзар Тамада. Расскажите, пожалуйста, очень интересно, что вам доверили освещать Олимпиаду 80 в 76 году. Немножко подробнее об этом. А, значит, Олимпиада 80, мы так хорошо ей освятыли через я, все правильно, потому что по-другому никак, что директору, режиссеру, а это такая есть профессия, что-то удалось. Нет? Директору режиссеру э, при, пришла бумага про отпуск, подписанная лично Андроповым. Ему там так понравилось, что 10 мы 10 10 его не бачим. А почему вам такая бумага не приходила, мне интересно. Я, понимаете, такі отпуски в 37-му чувствував спиною. Просто я знімати, можна читати? Дві машини чорні проїхали вночі, все понятно. Вот. І я написав, що я не людина, і написав, що я не заслужую на цей отпуск. І написав, що директор телецентра більше заслужує. І ще 10 чоловік дописав. Ми э, з тих пор, в принципі, не бачили ні директора, ні 10 чоловік, такий собі э, перекур Біломор-каналу. Слушайте, ви ідіот? Не-не, e, давайте так. Почему в вашем телецентре нет просто ничего святого? Ну все просто, бо все святе через дорогу в церковном магазині. И в Кибер магазин, А починає спина говорить. Театра. Кино и мультика. Получается, я я вообще, трохи. вообще, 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 А, вообще, что эти чиновники, вот актеры, актеры. Значит, <связывая> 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 Друзья, быстро, в свое удовольствие, вообще, вообще, хотелось бы сказать Вадим, объявляй следующую команду. Спасибо, ребята.